В этот утренний час, дорогие братья и сестры, я всех вас приветствую, любовью Господа нашего Иисуса Христа. Мир вам! Слава Господу за сегодняшний день и за все его благодеяния. И нет никакой причины для того, чтобы не славило имя Его Святое. Мы читаем в Писании, что природа и все Его творение по-своему славит Его каждый день. Каждый час, каждую минуту во всем прославляется Имя Его Святое. И мы, как в вине творения, тоже должны славить Имя Его Святое в жизни нашей. А особенно как дети Его, которые познали Его, особенно должны славить Его и благодарить за все Его благодеяния в нашей жизни. Ибо Он достоин этой славы. Когда мы читаем псалом номер 8 здесь Давид славит Господа и прославляет Его и благодарит Его за, за Его благодеяния, проявленные к нему и к человечеству. И мы читаем этот псалом: Господи Боже наш, как величественно имя Твое по всей земле! Слава Твоя простирается превыше небес! Из уст младенцев и грудных детей Ты устроил хвалу ради врагов твоих, дабы сделать безмолвным врага и мстителя. Когда взираю на небеса твои, дело твоих перстов, на Луну и звезды, которые Ты поставил, то, что, человек, то, что есть человек, что Ты помнишь его и сын человеческий, что Ты посещаешь его. Немного умоли, Ты умолил Его пред ангелами, славою и честью венчал Его, поставил Его владыкою над делами рук Твоих, все положил под ноги Его, овец и волов всех, и также полевых зверей, птиц небесных и рыб морских, все приходящее морскими стезями, Господи Боже наш, как величественно имя Твое по всей земле. И если каждый из нас задумается о своей жизни и просмотрит и вникнет в глубины своей жизни, то он поймет и увидит, что каждого по-своему Господь наделил своими благословениями, этими всеми богатствами, как здесь написано, что Господь немного умолил перед ангелами людей и даровал под власть человека все, что здесь на земле, чтобы человек мог распоряжаться. И каждому дана эта часть. Вопрос только, как мы пользуемся этой частью, как мы правильно пользуемся этой частью, и что мы делаем в нашей жизни. Как в других местах написано, что про таланты было дано таланты, и как мы эти таланты используем. Это все зависит тоже от нас, но то все, что мы имеем, все это Господне и от Господа. И когда мы, все мы читали книгу Иова, когда, и это такой пример, когда Господь его благословил очень, и все у него было, и он всегда славил Господа. Но когда пришли испытания, и Господь начинал забирать у него все, то, что он дал ему, он все равно славил Господа за все, и даже когда друзья пришли, когда жена говорила, что лучше уже похули Господа и умри, он говорил, все равно я буду славить Господа до конца. И в этом есть сила каждого человека, уповающего на нашего Господа. Но здесь больше написано о том, что Господь благословил как, как бы более материально человека, поставил его над этими всеми творениями своими. Но когда мы прочитаем Евангелие от Иоанна в 17 главе, то мы увидим, какой, каким благословением Господь благословил нас в Иисусе Христе, подарив спасение и вечную жизнь, которую мы когда-то потеряли в Адаме, то во Христе, что мы обрели, это самое важнейшее. Та ценность за которую мы должны славить нашего господа почему потому что какие бы не прошли трудности в нашей жизни и какие бы испытания то мы имеем ту самую важную надежду, главную надежду что там на небесах не будет уже никаких трудностей никаких испытаний но прошедшие эти испытания на земле получившие там свои венцы каждый по делам своим которые мы здесь творили господь приведет нас в ту вечную обителю, которую Он обещал в Иисусе Христе. И хотелось бы прочитать всю главу 17. Почему? Потому что очень важная глава и очень много важных моментов, которые говорится об этом благословении в Иисусе Христе. «После сих слов Иисус возвел очи свои на небо и сказал, «Отче, пришел час, прослав Сына Твоего, да и Сын Твой прославит тебя, так как Ты дал Ему власть над всякой плотью, да всему, что Ты дал Ему, даст Он жизнь вечную. Сия же, жи... Сия же есть жизнь вечная, да знаю Тебя Единого Бога и посланного Тобою Иисуса Христа. Я прославил Тебя на земле, совершил дело, которое Ты поручил мне исполнить, и ныне прослав Меня Ты. Отче, у Тебя самого славою, которую я имел у Тебя прежде бытия мира. Я открыл имя Твое человеком, которых Ты дал мне от мира. Они были Твои, и Ты дал их мне, и они сохранили Слово Твое. Ныне уразумели они, что все, что Ты делал мне, от Тебя есть. Ибо слова, которые Ты дал мне, Я передал им, и они приняли, и уразумели истина что Я и шел от Тебя, и уверовали, что Ты послал Меня. Я, я о них молю, не о всем мире молю, но о тех, которых Ты дал мне, потому что они Твои. И все Мое Твое, и Твое Мое, и Я, и я прославился в них. Я уже не в мире, но они в мире. А я к Тебе иду, Отче Святой, соблюди их во имя Твое, тех, которых Ты мне дал, чтобы они были едины, как и мы. Когда я был с ними в мире, я соблюдал их во имя Твое, тех, которых Ты дал мне, я сохранил, и никто из них не погиб, кроме Сына, погибели, да сбудется Писание. Ныне же к Тебе иду, и сие говорю в мире, чтобы они имели в себе радость Мою совершенную я предал им слово Твое, и мир возненавидел их, потому что они не от мира, как и я не от мира. Не молю, чтобы Ты взял их из мира, но чтобы сохранил их от зла. Они не от мира, как и я не от мира. Освяти их истиною Твоею, Слово Твое есть истина. Как Ты послал меня в мир, так и я послал их в мир». И за них я посвящаю себя, чтобы они были соверш... священы... освящены истиною. Не о них же только молю, но и о верующих в Меня по слову их. Да будут все едино, как Ты, Отче, во Мне, и Я в Тебе, так и они да будут в нас едино. Да верует в мир, да уверует мир, что Ты послал Меня, и славу, которую Ты дал Мне, Я дал им, да будут едино, как мы едино» я в них, и ты во мне, да будут совершенны воедино, и да познает мир, что ты послал меня, и возлюбил их, как возлюбил меня. Отче, которых ты дал мне, хочу, чтобы там, где я, и они были со мною, да видят славу мою, которую ты дал мне, потому что возлюбил меня прежде основания мира». Отче праведный, и мир Тебя не познал, а я познал Тебя, и сии познали, что Ты послал меня, и я открыл им имя Твое, и открою да любовь, которую Ты возлюбил меня, в них будет, и я в них. Какая драго... великая ценность в этих словах, то, что Господь лично сказал каждому из нас. В этих словах то, что Он даровал, что всякие верующие в Иисуса Христа, те апостолы, которые были избраны и которые пронесли эту весть спасения до нас донесли, и мы, уверовавшие, мы являемся единым с нашим Господом и будем там на небесах видеть славу Его. Вот за что мы должны каждый день славить Его в нашей жизни, ибо Он достоин этой славы, ибо Он наш Творец и Создатель, и Спаситель, и Какую любовью Он любит нас, любовью вечную, дорогие братья и сестры. Давайте в нашей жизни будем славить Его непрестанно во всяком миге нашей жизни. Если где-то мы спотыкаемся, и где-то мы неправильно поступаем, давайте будем просить и обращаться к нашему Господу, потому что Он любящий, и Он поможет нам выйти из всяких жизненных ситуаций. Но самое главное, чтобы мы не теряли нашу веру, а всегда... В самых сложных ситуациях полагались на Него, и Он благословит и доведет до той вечной отчизны. Слава Ему во веки веков. Аминь. Аминь. Прославим Его молитвах.